Вітаю, шановні телеглядачі, з вами Інеса неса Протащик. І сьогодні до нас завітала Марина Моргун, людина, яка створила перший у Полтаві Лор Центр Рефлектор. Я впевнена, що історія створення цього закладу зможе надихнути всіх людей, які прагнуть до якісних змін у житті, але чомусь не наважуються на них. Вітаю вас! Дякую, що ви mm -hmm. до нас завітали. Нам вже вдалося з вами трішки поспілкуватися до початку зйомки. Ви мені розповіли дуже багато цікавих речей, іноді навіть таких трошки містичних, якщо можна так сказати. Ну що ж, тепер настав час розповісти про них і нашим глядачам. Я так розумію, що історія лорд Центру Рефлектор розпочалася, так би мовити, не з 2008 року, коли він власне відчинив свої двері, а ще тоді, коли ви були медсестрою, працювали в лікарні та навчалися. Так? Так. так. Е, історія. действительно началось 9 лет назад. Я была студенткой нашей Полтавской медакадемии и работала медсестрой в детской больнице. Ну и так получилось, что у нас в отделении очень часто лежали детки из детских домов, и каждый раз, когда ты приходишь на смену и видишь эти глаза полное одиночества, наверное, больше нужно сказать. И ты приходишь, там, то, что ты можешь, там, шоколадочку, конфеточку им принесешь, но ты понимаешь, что этого мало. Изначально мне хотелось сделать предприятие, в котором бы каждый человек, независимо от его социального статуса, он мог прийти и получить ту квалифицированную помощь, которая ему действительно нужна. Мне хотелось, чтобы в Полтаве, как бы это громко не звучало, чтобы все наработки в мировой таларингологии, чтобы они здесь были. Я много на интернатуре ездила в разные города, в разные страны, много видела, как работают специализированные учреждения, и мне очень хотелось, чтобы это было здесь. Но и третье, что мне еще так из глубины хотелось, хотелось, чтобы рядом были такие же люди, однодумцы, такие же люди, которые профессионалы, которые всегда стремятся идти вперед, которые не останавливаются на достигнутом, которые развиваются, которым это интересно, но которые, кроме этого, являются еще людьми с большой буквы. Людьми, которые знаходяться в медицині, не что это медицина, а тому хотят нести добро и і хотят нести заботу. Вам вдалося таку команду зібрати взагалі? Чи було це складно? Адже фахівців в принципі немало. Але з такими якостями, які вам потрібні, напевно, такі якості не у всіх є. Людей навіть просто у людей, не кажуть, вже про лікарів. Знаете, это был очень долгий путь, и это был, наверное, самый болезненный этап. Действительно, было сложно найти. Действительно, люди приходили, люди уходили, люди менялись. И вот, наверное, только сейчас я могу сказать, что да, это та команда, которую я хотела. Могу сказать, что да, сейчас я горжусь этими людьми. Я вот приезжаю сейчас, живу в Киеве, но приезжая и видя глаза пациентов, которые благодарны, видя глаза пациентов, которые говорят о том, что вы знаете, вы нам помогли, вы знаете, вот к вам приходишь, и у вас здесь хорошо, к нам действительно прекрасно относятся. Когда ты видишь, что люди приходят сами, потом приводят своих родных на консультации, потом родные приводят своих знакомых, и ты понимаешь, что да, наверное, все-таки ты все правильно делаешь. Привезли действительно в Полтаву чудотворную икону Богородицы. Вся Полтава шла преклониться, я пошла. Вот. И я попросила такого благословения, я говорила, Господи, вот я действительно начинаю делать то, что хотелось, начинаю это все организовывать, но Пожалуйста, помоги для того, чтобы это можно было все действительно правильно сделать, действительно так, как, ну вот, как сердце хочет. И помощь была очень колоссальная. Ну, во-первых, мне дали, мне тогда на тот момент было 25 лет. Я пришла в банк для того, чтобы попросить кредит, потому что это не было таких денег. И банк почему-то мне, <laughs> не имея за плечами никаких, в общем-то, подтверждений, банк почему-то выдал этот кредит начали приходить люди, которые просто предлагали свою помощь. Начали приходить люди, которые просто подсказывали, как вот там вот правильно сделать, как это правильно сделать. И когда мы открылись и начали работать, идея то о том что должно быть не только стандартная лор помощь а и вот это вот высокопрофессиональная то что я видела в других странах и то что я видела в других городах и тоже таким чудесным образом я познакомилась с ведущими хирургами Украины это люди которые работают в отделе микрохирургии уха в Лор институте и ну так робко подошла, говорю, «Вы знаете, вот у нас есть такое предприятие, мне бы очень хотелось, чтобы это было и у нас в Полтаве. Не могли бы вы, пожалуйста, к нам приезжать и консультировать, и оперировать?» И вот Сребняк Илона Анатольевна, она уже доктор медицинских наук, вот, защитила диссертацию, она говорит, да, конечно, да, я считаю, что должно быть это не только в Киеве, это должно быть во всех городах, и я с удовольствием буду к вам приезжать. И вот уже много лет в Полтавчане вот тот опыт Илоны Анатольевны, который она получила во Франции, в Америке на стажировках, это имеет полтавчане. То есть сейчас на базе центра делаются такие микрохирургические операции — Високотехнологічне по в повостановленню слуха, вот воділується тільки в Києві, в Дніпропетровське, в Україні, і це є в Полтаві, і я тім горжусь гражуся, очень рада, що это есть. Якщо якийсь полтавський дитячий будинок захоче звернутися до вас до вашого лорд-центру, щоб співпрацювати, як їм це можна зробити? Краще. Весь коллектив предупрежден, администраторы все знают, те волонтеры, которые работают сейчас, они знают, они звонят, и это все оказывается помощь. Пожалуйста, кто, уважаемые директора, обращайтесь, мы всегда рады, и мы с огромным удовольствием будем сотрудничать, помогать. Напевно, здоров'я це найголовніше, що може бути в людини, але чомусь люди терплять просто до останнього, не йдуть до лікарів, переболить саме пройде, але часто не проходить, і потім лікування затягується, тому що потрібно ще якісь ускладнення прибирати. Як же все таки переконати людей, що потрібно частіше спілкуватися з лікарями, частіше до них звертатися, а не відтягувати, не терпіти до останнього, бо тоді ж може дійсно стати гірше набагато? Ну, наверное, это выбор каждого человека. Наверное, нужно не бояться, наверное, нужно доверять. И если вы доверяете доктору, то ваше лечение, конечно, оно проходит намного быстрее, намного легче, намного комфортнее. Пациенты Пацієнти вашого закладу це дуже різні люди, так як ми вже говорили, це діти із дитячих будинків, це дорослі люди, це малюки. До кожного потрібно свій підхід знаходити, тому що ну, всі люди мають свої якісь можливо так сказати, таракани. Чи справляється ваша, чи справляється ваша команда з поставленою задачою, чи все-таки де гладко, як пацієнти відгукуються. Не бывает все гладко. Ну, наверное, в любой работе не бывает все гладко. Сфера обслуживания вообще, в принципе, это самая конфликтная сфера. И как бы ты ни старался, все равно будут люди, которые довольны твоей работой, будут люди, которые недовольны твоей работой. Мы со своей стороны максимально стараемся и все человеческие возможности и качества воплощать в жизни, в работе с пациентами, как я уже говорила, весь профессионализм и все наработки мы все это максимально людям даем. Что еще такое вот позитивное, опять-таки, если приходит человек с какими-то редкими проблемами, которые сложными проблемами, доктора имеют возможность в онлайн режиме консультироваться с Киевом, с Харьковом, то есть эти ну, со своей стороны мы делаем все возможное, знаете, но всем мил не будешь, к сожалению или к счастью. Вы начали рассказывать про вашу команду, есть фахівець из Харькова, из столицы. А как еще до полтавских лекарей, Чи Есть ли в вашем центре местные лекари высокого уровня квалификации? Доктора, которые работают сейчас в центре, до того, как они пришли на работу, у них было такое условие. Вы должны владеть всеми техниками и методами стандартной лор-хирургии, и вы должны знать и понимать все передовые методики лечения лорзаболеваний. И до того, как доктора приступили к работе, они были на стажировке в клиниках опять-таки Киева, они проходили курсы по эндоскопии у ведущего ринохирурга Украины. Они стажировались по отеатрии. И то есть на тот профессиональный уровень, с которым они пришли, были наложены все новейшие знания. И только с этим багажом они приступили к работе. Поэтому на момент сейчас я могу сказать, что я горжусь нашими докторами. Они, они молодцы, они действительно профессионалы своего дела. И, знаете, обычно доктор то, с чем чаще всего встречается, он эти диагнозы может ставить, и он понимает, что с этим делать. Так вот, наши доктора, они знают не только то, что часто встречается, они Знають і понимают всю телерінгологію від самого простого до самого сложного. Шлях до визнання вашого центру, я так зрозуміла, був непростий, але все-таки вам вдалося здійснити свою мрію. Щоб ви порадили тим, хто на такому роздоріжжі зараз стоїть? Чи почати свою справу, чи плити за течією? Я глубоко уверена и хочу на своем примере, да, вот на своем рассказе сказать людям, которые что-то начинают, не бойтесь, идите вперед. Если вы чувствуете сердцем, что это нужно, если вы понимаете, что вы несете добро и вы работаете на благо других, у вас все всегда получится. Никто не говорит, что не будут трудностей, не будут сложностей, они будут. И ну, без этого не бывает. Но если вы идете своим путем, вы поверьте, жизнь просто вас будет вести за руку. Дякую за таку цікаву розмову. Я сподіваюся, що все-таки вам вдалося надихнути когось із наших глядачів. Наш час вичерпано. Побачимося в ефірі нашого телеканалу.